Однажды на фронте я распознал печальные сигналы природы. Земля стонала от яростных взрывов, цветы боялись цвести, а деревья ждали своего часа, когда их срубят для укрепления блиндажей либо посекут осколки. Природа взывала к нам, людям, чтобы мы остановились. Простите, поля, что не вышли крестьяне на жатву, что погиб урожай, не познало зерно жернова. Это снова она. И теперь, помня кровью непрядву, мы стеною стоим на Днепре, засучив рукава. Вы простите, дубы, и красавицы сосны, простите, что из ваших стволов мастерим для себя блиндажи. Луговые цветы, вопреки всем бомбежкам, цветите. Как закончим дела, непременно среди вас полежим. Жаль, вернемся не все, и за это прости нас, Россия. С нами правда и Бог, ни на шаг не отступим назад. Коль рубить, то с плеча, ну а коль помирать, то красиво. Чтоб весь мир говорил о бесстрашии русских солдат.